Ну, давай начнем. Чего? Да не, как бы вы, Какаши-сенсей, меня уже так давно не тренировали. Не знаю почему, но я счастлив. Ясненько. Ну ладно, если хочешь посмеяться, сейчас единственная возможность. Потому что у нас действительно мало времени. Как я уже говорил в больнице, целью твоих тренировок будет создание твоего собственного мощного ниндзюцу, которое превзойдет даже Разенган. Управление природой и формой чакры очень важны для этого. Управление природой и формой? Ах да, ты же не поймешь, если я буду рассказывать про то и другое одновременно. Сенсей очень извиняется. Ну, начнем с управления формой. Агась! Сделай Разенган. Да легко. Поехали! Ага! Разенган! Все, хватит. Ты уже научился управлять формой чакры. Это и есть суть твоего Разенгана? Суть Разенгана? Ты очень быстро вращаешь свою исходную чакру и концентрируешь ее в одном месте. Это и есть управление формой, которое и доводит Разенган до конечной стадии. Значит, я уже умею управлять формой, да? Именно. Ура! Ладно, следующим шагом будет управление природой чакры. Посмотрим. Например, Чидори. Эта техника использует управление и формой, и природой чакры одновременно. Смотри внимательно. Я соберу чакру в своей правой руке. И меняю ее природу на электричество. Это и есть управление природой? Верно. После я меняю ее форму на нужную мне, определяя мощность и дистанцию. Чтобы создать технику более мощную, чем твой обычный Разенган, тебе нужно управлять одновременно формой и природой, как я делаю с Чидори. Значит, если я использую преобразование природы на Разенган, у меня будет новая техника за ничтожное время. Твою мать! Для начала ты понятия не имеешь, как использовать управление природой. На самом деле, ты даже не знаешь, с какой стихией ты связан. Какой такой стихией? Я думал, что объяснял это. Всего существует 5 базовых типов стихий природы чакры. Ветер, огонь, вода, молния и земля. По именам этих стихий названы 5 великих наций шиноби. Они же формируют основу любого ниндзюцу. А, ясненько. Чакра большинства людей склоняется к определенной стихии. Например, клан Учиха ориентирован на огонь. Из-за этого они очень хорошо управляют техниками элемента огня. Для ветра стихия ветра, молния стихия молнии. Чидори техника стихии молнии. Значит, Саски управляет стихиями молнии и огня, да? Да, а ты на данный момент ничем. Ты не знаешь даже, к какой стихии ты больше всего склонен. Что это? Мы выясним твою стихию с помощью этих бумажек. Как? Если твоя стихия молния, бумажка сомнется. Если ветер, разорвется пополам. Сгорит, если огонь. Намокнет, если вода. И сгниет, если земля.
Это особая бумага, реагирующая даже на мизерные объемы чакры. Сделана она из особых деревьев, выращенных с помощью чакры. Если ты направишь свою чакру в эту бумагу, мы определим тип твоей стихии. Ну ладно. Стихия твоей чакры — ветер.